Всем привет! Лайфхаками на все случаи жизни в эфире Тутбай ТВ. С вами, как всегда, готова поделиться я, Катя Пытлева. Приступим! Если вы страдаете от бессонницы из-за храпа своей второй половины, прямо как наша пользовательница Валентина, то вам наверняка пригодится первая серия советов. Лучшие народные средства прямо сейчас. Перепробовав множество способов, наша пользовательница выделила как самые действенные следующие рецепты. Перед сном нужно съесть толченый лист белокочанной капусты с медом или выпить стакан капустного сока с 1 чайной ложкой меда. Еще одно эффективное средство – печеная морковь. Ее можно есть несколько раз в день, не обязательно вечером. Также помогает облепиховое масло, которое необходимо закапывать в нос за 4 часа до сна. Кроме того, можно прополоскать нос раствором соды с солью или полоскать рот перед сном в течение 10-15 минут оливковым маслом. Гораздо проще сделать своими руками такой нехитрый девайс, который не будет давать храпящему переворачиваться на спину во время сна. В любом случае, лучше не заниматься самолечением и обязательно проконсультироваться с врачом. Давненько у нас не было лайфхаков для кухни. Одним из них поделилась с нами пользовательница Ирина. Она рассказала, как быстро в 2 счета нарезать шампиньоны. Причем делать это ровно и красиво. Для того, чтобы быстрее нарезать шампиньоны, после их очистки используйте обыкновенную яйцерезку. Кусочки получаются ровными и одинаковыми по размеру. И напоследок несколько полезных приложений от заядлого путешественника Никиты. Он рассказал, как сориентироваться в незнакомом городе в любой стране мира, не имея доступа к интернету. Этот travel-гид включает 8000 направлений. Здесь есть краткая информация о стране и городе, карты, а также база отелей, ресторанов, магазинов и достопримечательностей. Каждый из объектов можно сразу найти на карте и посмотреть, как добраться. Здесь есть офлайн карты всех стран мира. Просто выбираете нужное место на карте и загружаете его в свой телефон или планшет. И пользуйтесь в поездке без интернета. Здесь вы найдете подробные офлайн карты городов большинства стран мира. Принцип работы такой же. Выбираете страну, город и скачиваете необходимую карту. Каждому пользователю доступно 5 бесплатных карт на его выбор. Можно строить пешие маршруты и искать расположение необходимых достопримечательностей. Этот планировщик маршрутов с офлайн-картами содержит также советы других путешественников, чем заняться в том или ином городе. Хорошая база подсказок и идей, куда поехать и что посмотреть. Для поездок по странам СНГ пригодятся Яндекс.Карты, которые также могут работать в режиме офлайн. Для этого просто нужно скачать через приложение карту необходимого города. На сегодня это все. Хотите поделиться своей жизненной мудростью, а заодно и получить подарки от нашего портала? Пишите @tutbay.com. Всем пока!